Всем привет, друзья! Очень часто столкнулся, что в Максиме 400 бывает стук в задней подвеске, и его очень трудно найти и определить. Вот сегодня этим вопросом и займемся. Заранее скажу, что этот стук не в вариаторе и не в ток-драйвере, а скорее всего этот стук в редукторе. Вот здесь, по-моему, довольно-таки большой люфт. Особенно это чувствуется, когда скутер прогревается весь картер вариатора, и тогда прям этот стук очень ощутимый. Но сначала разберу вот эту часть, посмотрю состояние подшипника вот в этой вот подвеске. Конечно, друзья, если у вас появился стук, первым делом проверьте вот эту гайку, затянута она или нет. Сразу я проверил подшипник вот в этой подвеске, но он в отличном состоянии, все хорошо, но на всякий случай я его поменяю, он недорогой, подходит он с 21010 с генератора. Ну, можно сказать, что я уже нашел причину, почему тарахтит редуктор. Здесь разбит вот этот подшипник. Он не то чтобы разбит, но он прям гудит. И здесь на валу он болтался. Здесь был люфт. Все остальные шестерни, все соединения, все нормально. Подшипники сейчас еще раз все проверю, какие нужно будет подшипники под замену. Такие поменяю. Вот ржавый вал, и вот здесь подшипник сидел, здесь очень сильно люфтило. Поэтому, когда все это дело прогревалось, конечно, получалось, увеличивался стук, и все тарахтело очень сильно. Выбиваю подшипник и еду покупаю новый и собираю редуктор. Итак, я снял подшипник вторичного вала и вторичный вал. Видите, здесь все в ржавчине, и видно, что здесь не было хорошего контакта, то есть подшипник сильно не сидел, не было никакого натяга. Вот он болтается, и соответственно здесь просто большой люфт. К тому еще и сам подшипник люфтит. Вот и получается, что все это очень сильно болтается вот из-за этого подшипника. Да, друзья, этот подшипник прижимается колесом, и казалось бы, никакой особой разницы не будет, если здесь будет минимальный люфт. Но смотрите, на колесе тоже есть своеобразная выработка. Скорее всего, на этом скутере было изначально не затянуто колесо, и вот здесь уже выработка. И соответственно колесо упирается в вал, но не прижимает сильно подшипник. И из-за этого получается вот такая болтанка. Сейчас я вымываю все детали, вымываю картер, очищаю от старой прокладки и буду ставить без прокладки на специальный герметик. Ну, на казанский, в принципе, герметик я поставлю. Ребята, съездил в магазин, купил подшипник новый, одеваю на вал, и тоже есть болтанка. Поэтому вот здесь нужно прокернить, чтобы прям был такой вот натяг хороший. Ну, а так подшипник уже сам по себе не болтается, потому что он новый, а тот еще и внутри болтался. Вообще, конечно, на Максим 400 они сделали очень тонкий вал, так как скутер тяжелый и такие большие нагрузки, и уже не первый раз я встречаю, что вал гнется. Поэтому его надо было сделать, конечно, гораздо потолще. Вот на Максиме 600 совсем по-другому вал выглядит. Вымыты все детали редуктора. Сейчас все просмотрю еще раз. Каждую шестереночку, каждый подшипник. И буду собирать. Также полностью вымыл картер редуктора. Очистил все от прокладки. Обезжирил. Буду сажать крышку на герметик. Слегка подогрел картер и забил подшипник. Значит, вал слегка накернил. И уже прям плотненько он становится. Значит, напрессовал шестерню, именно напрессовал. Немножечко я подзабил шлицы на валу, потому что здесь тоже был большой люфт. И шестерню прям я напрессовал. Это делается на наковальне, небольшим молоточком, немножечко плющится вот эти вот шлицы. Точно так же и на промежуточном вале. Тоже шестерня болталась на самом вале. Поэтому сейчас зазор будет в редукторе минимальным.
Ну и сюда тоже отправился новый подшипник. Ну и заодно замена задних колодок. Заднее колесо установлено, натянут ручник, и теперь смотрите, какой минимальный люфт стал в редукторе. Ну, грубо говоря, да, если представить, что это циферблат часов, сейчас люфт где-то по циферблату 1 минута, а был, наверное, где-то минуты 3, то есть как бы был в 3 раза больше люфт. Собираю вариатор, заливаю масло и на испытание. Но я скажу, что я уже чувствую, что звук пропал этот в редукторе, стук. Потому что на мельчайшей кочке это чувствовалось. Да-да. Я с вилкой к вам еду. Все, сейчас я буквально прокачусь и все. Сейчас, секундочку. Так, это мне вилку привезли. Да, все. Друзья, никакого стука нету. Все просто превосходно. Вот тут у нас неровный полигон специально для таких проверок. Да, все отлично. Но еще сейчас я уже поеду, заберу вилку у человека и еще раз проверю, как на прогретом редукторе. Прекрасно несется 400-ка, прекрасно. Просто превосходно. Значит, друзья, еще раз я вам скажу, на что надо обратить внимание, если у вас стук в задней части скутера. Именно вот такой какой-то металлический, как будто откручен двигатель. Значит, прежде всего проверить надо подшипники. Второе, это нужно убедиться в том, что у вас на шлицевых соединениях валы и шестеренки, у вас там нет большого зазора. Вымойте вал, вымойте шестеренку, оденьте все на сухую и посмотрите, какой зазор. Если хоть чуть-чуть болтается в шлицах, значит нужно шлицы чуть-чуть подбить, прям на наковальне немножечко так молоточком их расклепать. Это ничего страшного, вы ничего не повредите, вы просто их немножечко сделаете пошире. Это я исхожу уже из своего опыта по ремонту автомобильных коробок, и 2110 коробки. Там была постоянная проблема на вторичном валу, шестерня редуктора постоянно болталась на шлицах. И вот когда она болтается, все, тогда уже идет ударное троганье с места. Ну, здесь в редукторе такого нет, то есть на вариаторе, здесь все плавно, но эти зазоры, они вырабатываются на кочках. В обратную бьют, и получается вот такой вот грохот неприятный. Вот прежде всего это надо устранить. То есть вы их чуть-чуть расклепали. Шестерня очень плотно должна садиться, там буквально молоточком вы ее чуть проклепали, и все. И уже шестеренка садится плотно, уже зазора никакого нет. У вас остается зазор только между зубов шестеренок. И этот зазор, он предусмотрен, и все так должно быть, он уже не будет вам отдавать в обратную. А зазор на шлицах обязательно будет создавать вот такой вот стук. Ну и, конечно, все проверить подшипники. Так что, если у кого-то стучит сзади, и вы не можете найти причину, сделайте, как я вам показал, и у вас будет абсолютная тишина в задней части скутера. Ну, сейчас еще раз проедемся по трассе, прогрею я скутер. Да, все, с редуктором все нормально. Уже я довольно-таки много проехал, прогрел редуктор, вариатор, и никаких стуков нет. Ну, еще раз подчеркну, что самое главное и важное, чтобы не было зазоров на шлицах и шестеренках. То есть
между валом и шестеренкой, чтобы не было зазора. Шестерня должна садиться немножечко в натяг. И вот, в принципе, затрат никаких по ремонту редуктора особых нет. Подшипники стоят копейки. Вот, поменять это может любой, каждый сам. Поэтому смотрите, вот если у кого-то есть этот стук, обязательно его исправьте именно вот таким методом. Все, друзья, на этом всем спасибо. Всем пока.